опустился в смотровую яму. Что-то где-то у меня постукивает. Посмотреть надо. А вот. О, так вот оно где, блин. Отошло. Надо прикручивать, блядь. Все затянуто. А ходит. Сколько тут? На 13, наверное, сейчас возьму. На 13 торцовый длинный. И затяну. Так. Трещотка, удлинитель и торцовый на 13. Блядь, что ходит. Так, сейчас откручу ее. Ослабил сейчас. Сюда ее сдвину. Это мертвый у меня стоит. Блядь, на целый сантиметр отошло. Сейчас затяну. Все затянул. Все готово. Сразу посмотреть, что тут еще есть. Так. Так, тут у нас кардан. Здесь все нормально. Так, это уже давно надо менять. Вот. Отверстие сливной, конденсат, чтобы сбегал. Видите, что тут уже конденсат уже бежит, не задерживается. Так, тут что? Вот тут сколько снега под бампером, рамой. Что тут уже патрубок с горловины. На бак тоже поржавел, надо менять. Ну все, подтянул. Готово. Вот. Что классика. Волга. Все доступно. Залез. Подкрутил. Затянул. Так вроде все нормально. Глушитель надо менять.